Нива Chevrolet приехала с такой вот проблемкой. Сейчас будем искать или гидрик, или рокер распредвал. Все, пока разбираем. Сильно показывать будем. Ну что, поставили, установили верхнюю мертвую точку по меткам. Все тут у нас по меточкам. И визуально сразу вы увидели, что вот этот вот у нас рокер на втором цилиндре. Даже гидрокомпенсатор, шток, вот этот вот не поднимается. Все, сейчас снимем постель с распредвалом и заменим, может, еще какие-нибудь гидрокомпенсаторы посмотрим. Ну все, всем спасибо, кто нас смотрит. Всем до свидания, всем пока. Вот слыхали, как стучит неисправный гидрокомпенсатор. Сейчас посмотрим, что, какие состояния рокеров и распредвала. Все, машинка собрана, работает все нормально. Вот причина, штука не держит вообще абсолютно.